Добрый день. Обзор камина Теплодар УВ-120 угловой. Дом 160 квадратов, отопление электричеством. Поставлен камин, чтобы подогреться. Большой перепад температур. 120 цифра означает на 120 кубометров. Тепло в этой комнате пошло, в прихожку немного идет. И по лестнице на второй этаж, как всегда, уходит все тепло. На лестнице жара. Шесть метров 150-го дымохода поставлено по наружной части дома. И заслонка шиберная наполовину закрыта. Вот она стоит. Поставлен кожух, чтобы закрыть трубу полуметровую, которая идет от дымохода. Первое, чтобы тяга была посильней. Особенно это важно при растопке. Малая тяга будет газ выкидывать внутрь помещения. И чтобы закрыть эту трубу, поставили кожух. Теперь он смотрится гармонично. Полностью рабочее изделие. Стальной корпус передает тепло в помещение. Труба передает в помещение тепло. Оправдываю свое предназначение на 100%. Благодарю за внимание. До свидания.